Ачком? Есть Бурсудам, есть в руссе, да? В России мусульманам официально разрешили религиозное многоженство. При этом последователям ислама будет разрешено иметь до четырех жен одновременно. В России мусульманам разрешили заключать брак с ченной. Одновременно при выполнении ряда условий Многоженство допускается, если желание может родить по состоянию здоровья. Есть мусульман? Biz Katolik, biz Müslüman Müslüman. <laughs> dört Katolik Rusya, Rusya. Rusya dört, dört kadın evlenmek oluyor artık. Okey. Putin kazan. Putin söyledi. Putin, Putin. Dört dört evlenmek söyledi Putin. Putin Putin dinle dinle bak bak dinle işler dinle dinle. <laughs> допускается, если жена не может родить по состоянию здоровья, завершился ее репродуктивный возраст. Хади, хиджи его вам сюда. Без русус. Сантуш?